Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами уделим внимание 23 июня. Поговорим, что это за день Тимофея, почему сегодня многим из нас могут быть определенные знаки, знамения свыше, так же как этот день правильно провести для того, чтобы негатив, нечистая сила, беды, несчастья не пришли в наш дом и в нашу жизнь. И обязательно именно сегодня произнесите определенные слова, чтобы защититься от нечисти. Более подробно далее в этом видео. Обязательно подписывайтесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и делитесь этим видео с теми, кому действительно эта информация будет полезна и важна. 23 июня, среда, сегодня отмечают День Святого Тимофея. И наши предки верили, что сегодня Тимофей распускает по миру духов, которые беспокоят живых и доставляют им массу неприятностей, бед и несчастий, вплоть до кровопролитных конфликтов. Называли этот день также и Днем Знамений, поэтому этот день считался одним из самых опасных в году у наших предков. А вот православная церковь в этот день чтит священномученика Тимофея, епископа города Пруссы. Известен он тем, что он совершал чудеса. Поэтому в этот день, 23 июня, вы можете встретить призрака и спросить его о дальнейшей судьбе. 23 июня случались и разные природные явления, которые люди рассматривали как предназнаменование чего-либо. В народе святого Тимофея почитали за то, что в его день случались разного рода знамения. Знамения эти предвещали в основном плохое, но тем важнее они были и для людей. Знающие люди старались подготовить себя к случайности и внезапным переменам. В народе говорили, что тимофеевские знамения грозой грозят. И счастливым называли то село, где ни одному человеку ничего в этот день не предвиделось. Для того, друзья, чтобы в этот день у вас не было никаких проблем, не было плохих знамений, знаков, в обязательном порядке скажите сегодня следующие слова. Произносите это время от времени вне зависимости от ситуации, где вы находитесь. Мой ангел-хранитель, будь со мной. Ты впереди, а я за тобой. И далее надо сказать следующие слова. Я благодарю своих небесных помощников за постоянную помощь и поддержку. Это очень важные слова. И, друзья, по легенде на Тимофея ходят призраки и тревожат людей. Любой пустяк, на который в другой день не обратили бы внимания, 23 июня обретал пророческое значение. Если вы нечаянно увидели свет в своем доме, знайте, что это к счастью. Если появилась родинка на таком месте, что самому видно, то это к беде, а не видно, это к добру. Если вы сегодня потеряли перчатки, знайте, это к несчастью. Обознаться в человеке, знаете, это к свадьбе или к похоронам. Если вы разбили зеркало, то ждите, к сожалению, какие-то проблемы или беды. Каша из горшка в печь вылезла к добру, а вот если из печи на пол, то к печали. Белый хлеб с головой печется, то есть сбоку ком вылазит, то, знаете, это к большим бедам. Из печи кирпич выпал, в доме горе случится. Передний угол трещит, хозяину не сдобровать. Дупло в срубе горестям. Смола из избы наружу вытопилась к неприятностям. И если приложить ухо к земле 23 июня и услышать, что она стонет, то это к пожару. А вот если вы увидели радугу, то знаете, что это к голодному году. Если вы увидели ратников, летящих между облаков, то это к войне. Поэтому наши предки очень боялись увидеть в небе именно ратников, которые летят между облаков.
мыши по гумну вольно шныряют, то знаете, что это следующий год будет голоду. Появление в этот день большого числа белых бабочек, мух, желудей или грибов, то к войне. Стаи ворон над селом летают к моровому поветрию. Увидеть стаю волков, знаете, это к падежу скотины. Привиделся огонь, бегущий по полю, это к засухе. И говорили в народе, что по земле ходят призраки, блазнящие глаз человеческий. Поэтому многие в этот день боялись выходить из дома, чтобы ничего не предвиделось. И чтобы отогнать от себя нечистую силу, принято было сегодня париться в бане, купаться в прудах, реках, добавляя в воду полынь, ромашку или папоротник. И сегодня, в этот день, 23 июня, запрещено было смотреть в чужие окна, чтобы впоследствии не отвечать за чужие ошибки. Свои окна при этом нужно было тоже зашторить, чтобы не упустить счастье из дома. Не стоит сегодня без лишней надобности трогать свои родинки и что-то с ними делать, например, удалять. Наши предки были уверены, что тогда с близким человеком случится беда. Лучше сегодня не пользоваться карманными зеркалами. Считается, что в этот день с ними играют нечистые силы, поэтому их легко разбить, а после этого неминуемы беды. Нельзя смотреть на радугу на небе. Само это явление 23 июня само по себе хороший знак, но если любоваться ей, то весь следующий год будет голодным. За столом рядом с незамужней девушкой должно сидеть только нечетное число людей, иначе она в ближайший год так и не встретит свою вторую половинку. В старину после еды запрещалось оставлять ложку на столе, иначе урожай мог выдаться плохим. Наши предки в этот день, убираясь в доме, не выметали ссор из жилья, поскольку ветер мог его подхватить и по соседям разнести, что привело бы к ссоре. И сегодняшние сны подскажут вам, куда вам направлять энергию. Возможно, вы тратите ее впустую. А вот сновидение, увиденное днем 23 июня, следует придать особое значение. Если сон хороший, то исполнится через 2 недели, плохой через год исполнения. Но главное именно сегодня никому не рассказывайте о том, что вам приснилось. Вот, друзья, у нас такие с вами народные приметы на 23 июня. Теперь вы знаете, что можно делать в этот день, что нельзя делать в этот день и как уберечь себя от беды и всевозможных проблем.